Всем привет, и я наконец нашел эту дурацкую игру Балди 2. Сейчас будем смотреть, что это такое. Видел только несколько кадров про эту игру, а сам в нее не играл. Господи, почему тут такой убогий графон? Это точно какая-то подделка. Ладно, плевать. А может и не подделка. Шо? The demo ends here. Это что, демо-версия? Или что? Пошел нафиг. Давайте походим. Ага. Походить у нас не получится. Только к этому дураку придется идти. Ну окей. Мне его машина немного смущает. Блин, не получилось не сесть в автобус. Чёртова реклама. Go out into the woods and collect firewood. Then bring it back to refuel the fire. The bigger the fire is, the more points you'll earn. Alright, go for it. Ой, нет. Я попался в капкан. Что делать? А, все? Блин, а что тут делать надо? И все, капкан. Ой, деревяшка. Может, надо огонь поддерживать? Так и надо. Он нас лупасит за огонь! Господи! Так вот, что надо тут делать. Он нас лупасит за то, что мы не поддерживаем огонь. Вот оно что! Ах ты, говнюк такой. Сначала с примерами своими нерешаемыми. Да господи, уйдите от меня! Реклама чертова. Сначала со своими примерами нерешаемыми. Погнали, бег включили. Погнали быстрее к костеру. Где он? Где костер? Я заблудился. А не, вот он. Как подложить? О! Отлично, погнали. То есть нам нужно все вот эти вот деревяшки собрать. Окей, это интересно на самом деле. Отлично. Еще две возьмем и пойдем к костру. Так, по две будем собирать. Блин, ну пока что прикольно. Необычно для Балди. Сам Балди куда-то исчез. Угу. Реклама чертова. Скачать эксперт Оптион. Продолжить. Уйдите вы, дураки свои! Чертова реклама!
О, сейчас прям зажжем костер. Какой быстрее, что ты такой медленный вдруг стал? Быстрее, это Балди нас убьет. Этот дурацкий костер. Господи. Пошли затем. У нас есть время собрать опять 3 деревяшки. Из-за того, что деревяшки находятся теперь дальше, это намного дальше, чем обычно. Будем по 3 уже собирать. А может даже вот 4-ю сделать. Погнали. Быстрей, быстрей, быстрей! Быстрей давай! То есть нужно вон 227 секунд еще продержаться, и мы тогда выиграем. Но это на самом деле намного легче, чем играть в оригинального Балди. Да хватит орать свой Вэлл. Это меня бесит. Вот эти вот 2 близко, их возьмем и пойдем потом 3. Так. Да, опять реклама! Это в этой игре куча реклам. Давай ты уже быстрее. Давай быстрее. Дурацкая игра. Не, ну эту игру мы точно пройдем. Это полюбас. Это легко. Побежали он за тем. А где деревяшки? Они что, кончились? Они вон одна. Быстрей, быстрей, быстрей. Так. Берем. Заберись ты! Быстрее! Бежим за теми деревяшками. За этой хотя бы. Давай, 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 давай. Походу я проиграл. Ран включим. Блин. Да как он телепортировался? Дурацкая реклама. Как это пройти? Вот как это пройти? Почему? Почему? Все, я удаляю эту игру. Она меня выбесила все мозги. Всем пока.